Voilà, Вот c'est moi qui vous écoute. Катрин готова ответить на вопросы. Да. Можно себе, да? Только отчет делал, хорошо? Спасибо. Если можно, я хочу поблагодарить за книгу, которую я читала несколько лет назад, «На путях рождения». Ваша книга она у нас была переведена. Когда вот впервые меня поразило то, что ребенок в утробе различает пространство и время, находясь в утробе. Ощущает, может быть, не различает. C'est vrai? Oui. У меня несколько вопросов, но я попробую минимум два. Non, je pense qu'elle parle d'un article, d'un livre que j'ai écrit pour les enfants sur la naissance, où je dis qu'au moment de la naissance, l'espace et le temps démontrent qu'il n'est qu'un des temps se croisent pour toujours. Il y a une rencontre de l'espace et du temps à travers les besoins qui font sentir à l'enfant sa dépendance. Катрин думает, что вы говорите о тексте, который она давно уже написала по поводу рождения ребенка, и что в момент рождения ребенка пространство и время пересекаются как бы. Это тоже другое. У меня вопрос, как сказывается на ребенке, в его теле или как в плоти его, если он рождается без сознания, если он потерял сознание во время рождения? Si pendant la naissance, le bébé perd conscience, il est en état inconscience, comment ça peut changer son développement, son passage? Это, может быть, ведет к влечению к смерти, пассивности. Просто вопрос. Mais de toute façon, pendant la naissance, le cerveau fait des ondes lentes, le cerveau est en sommeil. Во время рождения надо помнить о том, что во время рождения мозг спит. Le cerveau est en sommeil et il y a des endorphines dans la tête. Он спит, и вся голова в эндорфинах. Donc, c'est une question qui est compliquée parce que si l'enfant a vraiment un trouble neurologique au point de perdre conscience, ça veut dire qu'il a un problème neurologique grave. Это вопрос достаточно сложный, потому что если мы будем рассматривать вот эту потерю сознания с клинической точки зрения, то можно поставить много вопросов. Во-первых, может быть, у него какое-то нарушение неврологическое, очень серьезное, и тогда надо смотреть на это по-другому. Tout ce que je peux dire, c'est que ce que l'enfant vit comme sujet au moment de la naissance, c'est-à-dire, ce que je peux vous dire, c'est qu'au moment de la naissance, c'est comme s'il y avait un moteur extrêmement puissant qui part du sacrum et qui parcourt toute la colonne, avec une dynamique d'avancée qui est très très puissante. То, что она может сказать по поводу рождения, что во время родов как будто бы мотор включается очень сильный, очень динамический, который как бы не то что выталкивает, а двигает ребенка по всему хребту снизу до... Quand la naissance se déclenche naturellement. И этот мотор, он запускается природой. Donc tout ce qui est obstacle sur le chemin est vécu comme très angoissant. Ну и все то, что является препятствием на пути вот этого выхода, для ребенка является чрезвычайно тревожащим. Et il y a des maladresses des obstétriciens qui peuvent créer de l'obstacle devant l'enfant. И, к сожалению, есть такие акушеры, которые могут вот эти препятствия формировать. Parce que les obstétriciens ne savent pas à quel point l'enfant est sensible à n'importe quel geste sur le ventre de la mère. Потому что многие акушеры не знают, насколько для ребенка важно любое движение вот в момент родов, движение, надавливание на живот матери. En particulier en bas, parce que si on
touche mal la tête de l'enfant, il va défléchir sa tête et il va se placer de façon... Особенно снизу, потому что если как-то не так коснуться головки ребенка, то он наоборот, в общем-то, начинает ее откидывать назад, и это еще больше препятствием становится. L'obstétrique actuelle est terriblement violente. Oui. Акушерство сегодняшнего дня – это ужасное нечто. On a fait beaucoup de progrès sur la sécurité médicale de la mère et de l'enfant. Много хороших вещей, которые были сделаны в акушерстве, но оно касается безопасности. Mais sur la sécurité affective, Но что касается аффективной безопасности, on n'a pas fait de progrès du tout. никаких, к сожалению, движений вперед. И второй вопрос, вот как помочь женщине, которая говорит, что для меня беременность как что-то как долг. Она не чувствует своего ребенка. И до 4 месяцев у нее были очень жуткие рвоты. Да, и сейчас еще. И только они прекратились, когда она поняла, что ей надо принять ребенка. Потому что врачи не могли помочь. L'accouchement et la naissance de bébé, c'est pas un désir, mais elle doit faire ça. Et jusqu'aux les premiers 4 mois, elle avait une terrible toxicose. Toxicose? Qu'est-ce qu'elle a? Non. 4 месяца уже нет токсикоза. Это ей не могли помочь. Просто она, ну, не как долг ребенок, особо она его и не хотела, она боялась там наследственности. Ça c'est, il y a pas, c'est toujours une histoire singulière. Qui est cette mère? Это всегда очень персонифицированная специфическая история. Это всегда рассматривается, кто эта дочь, кто эта мать, чья она дочь, как этот ребенок был зачат, каково место отца. То есть каждая история, она очень индивидуальна. То есть это нет единого ответа на этот вопрос. Mais on peut toujours, dans des situations qui ressemblent à ça, mettre l'enfant dans les bras de la mère et en étant autour de la mère pour lui donner sécurité. Но всегда, в любых таких историях можно помочь, а именно, когда уже ребенок родился, и поместить этого ребенка на руках у матери, и сопровождающие находятся вокруг матери, как бы ее на руки берут для того, чтобы дать ей ощущение безопасности. Si possible en présence du père. Если это возможно, присутствие отца. Et on va raconter l'histoire. То есть будем рассказывать истории для этой матери. Parce que souvent les femmes, par exemple, se sentent coupables quand elles n'ont pas voulu l'enfant. Потому что очень многие матери, они чувствуют себя виноватыми из-за того, что они никогда-то во время беременности не хотели своего отца. Своего ребенка. Ou bien si elles se sont dit, si la myosynthèse montre que l'enfant est anormal, je ne le garderai pas. Но чаще всего все-таки ребенок, который рождается, он становится нормальным, но у матери как бы во время беременности есть эта мысль, что если этот ребенок родится ненормально, я на него даже не взгляну. Ça fait un sentiment de culpabilité qui vient se mettre entre la mère et l'enfant pendant des années. И это чувство вины, оно как бы стоит между матерью и ребенком на протяжении годов. Donc, dans ma vision des choses, il y a 2 choses. D'abord, le sentiment de culpabilité est le poison le plus violent pour l'être humain. И с точки зрения Катрин есть тут 2 вещи. Во-первых, самое страшное и самое ужасающее для человека чувство – это чувство вины. Donc, il faut toujours aller travailler là-dessus. А обязательно всегда с ним надо работать. Et l'autre chose, c'est que les enfants peuvent tout comprendre. А другое – дети могут все понимать.
Et que quand on leur dit, mais tu sais, ta maman se sent coupable parce qu'elle croit qu'elle aurait voulu te tuer, mais c'est pas toi qu'elle aurait voulu les tuer. C'est un enfant anormal, c'est donc pas toi. И если мама будет говорить своему ребенку, ты знаешь, я чувствую себя виноватой, потому что я хотела убить тебя, но не тебя хотела убить, а хотела убить того rебенка, который мог бы родиться ненормальным. Ou alors, elle croyait qu'elle voulait une fille, elle était déçue que tu sois un garçon, mais elle savait pas que tu étais toi, c'était un garçon imaginaire. И, конечно же, когда ты родился, ты меня разочаровал, потому что я ждала дочь, но не ты меня разочаровал, а от того воображаемого, тот воображаемый ребенок. Donc c'est pas toi. Да это не ты. Un jour, ma mère avait aidé une femme comme ça, qui avait ce qu'on appelle des impulsions. Quand elle voyait son enfant, elle avait des envies de le tuer, de la tuer, une petite fille de 6 ans. Катрина рассказывает о том, что у ее мамы была такая клиентка, которая каждый раз, когда видела свою дочь 6 лет, она все время, у нее появилось желание ее убить. C'était comme des petites visions, c'était pas... Как видение такое, что она, то есть не желание только, и видение, что она убивает этого ребенка. C'était tellement envahissant pour elle que maman lui a dit, mais il faut que vous racontiez ça à votre fille. Это было настолько ужасающим для этой женщины, что Франсуаза сказала ей, что надо вам рассказать вот все то, что с вами происходит, вашему ребенку. Et la petite fille s'est tournée vers sa mère et a dit, oh, ma pauvre maman. А этот ребенок повернулся к маме и сказал, ой, моя мама, моя бедненькая мамочка. Et tout était fini. Parce qu'elle savait que sa fille pouvait la plaindre. И все закончилось, потому что она увидела, что ее дочь может ее утешить. Mais c'est surtout que leur histoire de naissance, ils la connaissent. И это означает, что очень важно, чтобы дети знали историю своего рождения. Donc il faut juste la leur rendre d'une manière qu'elle ne soit pas écrasante. И надо ее рассказывать таким образом, чтобы эта история не была ужасной и разрушающей для них. Et c'est très important parce qu'à l'adolescence, les histoires de naissance reviennent. Это очень важно, потому что в подростковом возрасте все эти истории рождения, они вновь возвращаются. D'une façon déguisée. В таком, ну, слегка замаскированном виде. Donc quand on travaille avec les adolescents, c'est très important de pouvoir reprendre les histoires de naissance. Même si on ne la connaît pas, on peut faire des hypothèses. Et si les hypothèses sont justes, elles sont thérapeutiques. И очень важно во время работы с этими подростками как раз работать над историей рождения и делать гипотезы. И неважно, какие эти будут гипотезы, но гипотезы почти всегда имеют терапевтическое следствие. Спасибо. Il y a une dame là-bas aussi qui est en train de...